contrary to what a lot of postmoderns think and say, вопреки утверждениям многих постмодернистов, there are things that are certainly true and we know it. Есть некая несомненная истина, есть вещи, которые несомненно истины, и мы об этом знаем. From what I've said so far, however, you might conclude that all forms of doubt are illegitimate. На основании вышеизложенного можно, однако, сделать неверное утверждение, будто всякое сомнение необоснованно. But that is not so. Но это не так. There are certain things that people could doubt, and it would make sense to doubt those things. Существуют и обоснованные сомнения. Certainly there are a lot of claims that we say we know, claims about people, objects, events, and concepts that could reasonably be doubted. Очень часто мы говорим «я знаю», говорим так относительно людей, относительно явлений, относительно понятий, но это утверждение «я знаю» можно подвергнуть сомнению. And if the doubt makes sense, then we need to provide some means of satisfying that doubt. Если сомнение обосновано, необходимо его разрешать. If we don't provide something by way of argument and evidence to satisfy the doubt, then we ought to give up the belief that we're holding on to. Если на основании доказательств, аргументов, рассуждений сомнение не разрешится, то и нам не следует верить в то, что, во что следовали, во что верили изначально. Well, what kinds of things would fall into this category of items that it would make sense to doubt? Какие же сомнения оказываются в категории обоснованных? Into this category we could put many claims about the empirical, tangible world around us. Ну, в частности, многие утверждения по поводу эмпирического, осязаемого окружающего нас мира. We would add as well claims about history and science and, of course, claims of philosophy, theology and religion. Утверждения, касающиеся истории, точных наук, философии, богословия и религии. So if someone doubts that Jesus is the Son of God, значит, если кто-то сомневается, что Иисус Христос действительно Сын Божий, if they doubt that the Bible really is God's word and is reliable, если он сомневается в том, что Священное Писание действительно Слово Божие и что Священное Писание достоверно, even more fundamentally, if they doubt that God exists, если человек сомневается в самом существовании Бога, these kinds of doubts don't fit within the category of neurotic, idiotic, nonsensical doubt, то эти сомнения никак нельзя назвать необоснованными или невротическими или сомнениями душевнобольного человека. And they don't fit into the first kind of doubts that we talked about, a philosophical doubt as opposed to doubt in ordinary life. Их нельзя также назвать строго философскими, теоретическими сомнениями, в противопоставление сомнениям житейским. Now the reason that that doubts of the kind we're now talking about are legitimate, обоснованность сомнений, о которых мы сейчас говорим, is that the propositions in question require evidential support in order for us to believe them to have objective certainty. Вызвано тем, что утверждения, по поводу которых высказываются эти сомнения, должны быть подтверждены доказательствами. It may be the case that so far we've offered no such evidential case that the belief is probably true. А может быть, мы не представили таковых доказательств? Or maybe the case has been made to support the claim, but the doubter just isn't aware of the arguments and the evidences that make the proposition objectively certain. Или, в принципе, доказательства, аргументы существуют, они представлены, однако сомневающемуся они неизвестны. There may be any number of reasons as to why the doubter doubts our belief. Сомневающийся может сомневаться по целому ряду причин.
So how do we satisfy this doubt? Как же ответить на эти сомнения? Well, I think the best way to explain is to use an illustration. Я думаю, лучше всего объяснить на иллюстрации, на конкретном примере. Suppose somebody raises a doubt that Jesus Christ ever rose from the dead. Представьте себе, что наш собеседник сомневается в воскресении Иисуса Христа из мертвых. Now, I can't just pass this doubt off as though this is a neurotic or nonsensical doubt. Я не могу назвать это сомнение необоснованным или списать его на душевную болезнь. It does make sense to raise this kind of doubt. Сомнение это вполне обосновано. And I owe it to my inquiring friend to explain to him what the evidence is to support the resurrection of Christ. Значит, мое дело объяснить собеседнику, на каком основании мы уверены в воскресении Иисуса Христа. In appealing back to what we said yesterday, и обращаясь к тому, о чем мы уже с вами говорили вчера, as I go to present my case for the resurrection, беседуя с собеседником, с моим собеседником о воскресении, I need to first of all clarify exactly what my friend is challenging. Я должен прежде всего понять, что именно оспаривает мой собеседник. And I need to identify what someone would have to prove to satisfy those doubts. Мне нужно понять также, какие доказательства необходимы, чтобы разрешить эти сомнения? As I gather together my arguments and my evidences, I need to evaluate the quality of the arguments. Подбирая аргументы и доказательства, я должен оценивать их качество. Are the arguments true? Истинны ли они? How do I know? Как это проверить? Are the arguments relevant? Относятся ли они к делу? And how do I know? И как это проверить? And how much does each argument prove? Убедительны ли эти аргументы? And how do I know? И как это проверить? So that's my general strategy for answering my friend's doubt. Такова моя общая стратегия ответа на сомнения моего собеседника. But now let's suppose that I have presented argument upon argument upon argument. А теперь представьте себе, что я представляю доказательства. Первое, второе, третье. And let's imagine that I have shown my friend that the arguments and evidences are true. Я показал собеседнику истинность этих доказательств и аргументов. They are relevant to what we're trying to establish as true. Показал их уместность к тому, о чем говорится. And they do, in fact, establish the main things you need to prove if you're going to prove a resurrection of Christ. И показал, что эти аргументы действительно доказывают то, что и требуется доказать. В нашем случае воскресение Иисуса Христа. In spite of all that I've done, let's imagine that my friend still isn't satisfied with my case. Я все это проделал, а собеседник все равно не удовлетворен. If I haven't made a very good objective case, then he has a right to be unsatisfied. Ну, если я плохо выстроил аргументацию, он имеет полное право на неудовлетворенность. But if I have made a good case, objectively speaking, однако, если я объективно все построил правильно, let's imagine that I've shown the resurrection to be objectively certain to the point of 95% objective certainty. Допустим, я показал воскресение с объективной уверенностью на 95%. And let's suppose as well that my friend says, well, yes, I think you've done a pretty good job, but I still am not convinced. А собеседник мой говорит, ну, доказательство ты, конечно, хорошо построил, но меня все равно не убеждает. For whatever the reason, he requests more evidence. По какой-то причине ему нужны дополнительные свидетельства. Well, how should we handle such doubt? Что же делать? I want to say, first of all, that if my friend's uncertainty, his doubt, stems from subjective concerns, like he's angry at God and Christianity. Ну, прежде всего, если неуверенность или сомнение моего собеседника
происходит из по субъективным причинам, например, он в обиде на Бога или на христианство. It just may be that no matter how good the objective case is, our friend isn't going to accept what we said to him as true. Тогда вполне возможно, сколько бы я ни доказывал, собеседник так и не примет истинности моих доказательств. Unfortunately, you can't convince everybody. К сожалению, не всякого можно убедить. In cases of that sort, I think you have to make the best case that you can. В таких ситуациях нужно выстроить защиту или выстроить обоснование так, как вы можете. Чем лучше вы сделаете, тем лучше будет. But then you have to leave it in the hands of the Holy Spirit to do the kind of persuading that only He can do. В таких случаях нужно выстроить защиту как можно лучше, а остальное предоставить Духу Святому. But let's suppose that the problem is not so much that subjective uncertainty is getting in the way of my friend believing. Однако, допустим теперь, что проблема не в отсутствии, что проблема не в объективной неуверенности, не в субъективной неуверенности моего собеседника. Instead, let's imagine that our friend sees all the evidence that we've raised, and he still is not convinced that we've offered adequate objective facts to prove the case. Проблема в том, что собеседник выслушал все наши аргументы, выслушал все наши свидетельства, но при этом у него остаются сомнения в том, что мы действительно объективно доказали то, что требовалось доказать. He should agree, but and he should agree because the arguments we've offered are true, they're relevant, and they do prove what needs to be proved. Ему следовало бы согласиться, потому что мы представили истинные аргументы, мы представили аргументы, касающиеся данного вопроса, и аргументы, имеющие хорошую доказывающую силу. But he's not convinced because he wants some final argument or evidence that will remove all doubt and explain everything that he thinks needs to be explained. Однако он все равно не убежден. Ему нужен последний решающий аргумент, который исключил бы всякое сомнение и расставил бы все точки над «и». Suppose he just doesn't think that there are enough eyewitnesses to the resurrected Christ to believe in. Например, он считает, что свидетелей Христа по его воскресении недостаточно. Well, we note for him though 20 different people that actually were eyewitnesses to the empty tomb and the resurrected Christ. В таком случае мы можем указать ему, по крайней мере, на 20 различных людей, ставших свидетелями пустой гробницы и явления Христа по воскресении. Or maybe we can even offer as many as 100 people who saw the resurrected Christ. А может быть, мы покажем ему даже целых 100 свидетелей воскресшего Христа. You remember that the apostle Paul says that there were 500 people who saw the risen Christ on one occasion. Помните, что сказал апостол Павел? Оказывается, по крайней мере, в один раз, в одном случае, воскресшего Христа видели аж 500 человек. So we say to our friend, how many eyewitnesses would there have to be before you would believe? И вот мы и спрашиваем собеседника, а сколько тебе нужно свидетелей, чтобы уверовать? He says, well, at least 200. Он говорит, человек 200. So we offer him 200. Хорошо, вот тебе 200. And he still isn't convinced. А он все равно не убежден. He says, well, if you just had a few more. Он говорит, еще хоть немножко бы. And so we give him a few more. Хочешь немножко? Получи. And he still isn't convinced. Он все равно не верит. And we give him a little bit more. И еще немножко. Before too long, it becomes very clear that there's no amount of eyewitness testimony that's going to satisfy this person. Но вскоре становится ясно, сколько свидетелей этому человеку не предложи, все будет мало. And it is at this point that his doubt really doesn't make any sense any longer. Но в этот момент его сомнение перестает быть обоснованным. You see, his problem is that he wants the final argument, the final explanation
that will remove all doubts that are lingering. Его проблема в том, что он хочет решающий аргумент, который уничтожит всякие последние следы сомнения. And the problem is that he probably already has sufficient evidence to remove all doubt. В то время как, скорее всего, у него уже есть достаточно аргументов, достаточно доказательств, чтобы удалить всякие сомнения, чтобы решить всякие сомнения. But he refuses to believe that, and so he keeps looking for the final argument. Доказательства есть, но он отказывается их принимать и ищет еще чего-то. Class, someone in that state of mind wouldn't recognize the final clinching argument if they heard it. Но даже если такому человеку представить последний решающий аргумент, его этот аргумент не удовлетворит. I say that because if you ask them what kind of evidence would do it for you, they can't tell you. Потому что когда спросишь такого человека, ну какие тебе нужны аргументы, какие тебе нужны свидетельства, на этот вопрос он затруднится ответить. If they knew the kind of evidence that would be necessary, they'd probably realize that they already have it. Если бы он знал, какие аргументы ему необходимы, он, скорее всего, понял бы, что эти аргументы у него уже есть. And if they can't state to you what the final kind of argument that's needed would be, then they're not going to recognize it if you give it to them. Если он не может вам сказать, какие еще ему нужны доказательства, то, скорее всего, получив он эти доказательства, он бы их все равно не принял. Образовательный ресурс видеосеминарии Святой Троицы – это ваши пожертвования, мудро вложенные в христианское образование. Поддержите наш проект молитвой и финансами. Информацию, о чем молиться и как пожертвовать, вы можете найти на сайте tvseminary.com. So it does make sense to doubt things like the historicity of the resurrection. Так что да, сомнения, например, в историчности воскресения обоснованы. And it is right to expect that the Christian should provide the evidence to satisfy that doubt. И неверующий человек может и с полным правом может ожидать от христианина свидетельств, позволяющих разрешить это сомнение. But when evidence upon evidence upon evidence has been offered, evidence that meets the standard for proper quality of argument and evidence. Однако, когда мы с вами предлагаем доказательство за доказательством, аргумент за аргументом, и эти аргументы продуманы, они убедительны, они относятся к делу. It no longer makes sense to hold on to that doubt. Вот тогда в какой-то момент сомнение становится необоснованным. The person who does hold on to it and searches for the final clinching argument doesn't know what he's looking for and wouldn't recognize it if he saw it. Человек, ищущий в этой ситуации последний, самый убедительный аргумент, скорее всего, не признает такой аргумент, даже если его увидит. Он ведь сам не знает, чего ищет. Now, what I am saying does not mean that we can prove everything about Christianity with 95% to 99% objective certainty. Это не значит, что все в христианстве поддается доказательству с объективной уверенностью на 95% или 98%, 99%. Sometimes our case is not that strong, but we can show that the belief is more likely true than not. Иногда процент уверенности ниже. Однако мы можем показать, что наше верование скорее истинно, нежели... And when we know the evidence for the different doctrines. И зная аргументацию в пользу тех или иных учений. And we know how strong of an objective case we have made. Зная, сколь велика объективная уверенность того доказательства, которое мы представили. Then we will know how tenaciously we have a right to hold on to our beliefs. Мы сможем также оценить, насколько мы имеем право держаться, насколько крепко мы имеем право держаться за наше верование. We should know how
subjectively persuaded we should be. Мы можем также оценить, насколько субъективно убедительны эти аргументы. Well, that's enough for now. We need to take a break. Сделаем перерыв, пришло время. Ищите нас в поисковых системах по запросу ТВ-семинария.